поддерживают, никто не занимается легализацией торговых отношений с Грузией. Просто мы, как Министерство сельского хозяйства, столкнулись с проблемой при освоении программы развития сельского хозяйства, о чем было выше сказано, здесь освоение 100 миллионов. Далее, наверное, будет эта программа развиваться, так как она прижилась в обществе, в селе. В основном это не в основном, а в принципе это и работа, которая проводится в селах. И судя по тому, сколько людей из сел, проживающих в селах, к нам обращаются с пожеланием, с просьбой принимать участие в наших проектах, мы считаем, что этот проект один из тех проектов, которые сегодня можно считать осуществляются положительно. То есть при исполнении этого проекта мы сталкиваемся с тем, что есть, как можно сказать, товары, которые не производятся в России, это субтропического характера саженцы. Мы оказываем помощь нашему Институту сельского хозяйства с помощью Министерства сельского хозяйства России, но пока оно не обеспечивает обеспечением тех категорий саженцев для развития, для освоения нашей программы не только саженцев, но и некоторые специфические техники, связанные с нашими конкретными специфическими культурами, орехами, цитрусовыми. И поэтому нам приходится обращаться к нашим гражданам, которые каким-то образом поставляют на территорию Абхазии через Грузию, из Турции, возможно, и из Грузии. Но, тем не менее, мы смогли легализовать, смогли взять под контроль то, что происходило нелегально на границе. Это мы